Приговор по делу, созданной Виктором Храпуновым преступной группы, был вынесен более 6 лет назад. Однако фамилия Аксакима Алматы и его родных продолжает регулярно всплывать в местных новостях. В минувшем апреле по лентам, например, разлетелось сообщение о приобретенном младшим сыном Храпунова ирландском гражданстве. Как выяснил телеграм-канал «Выход к морю», Даниэль Храпунов мог получить паспорт Ирландии около 2 лет назад для упрощенного ведения бизнеса в странах Европейского Союза. Любое упоминание о зарубежном бизнесе семьи Храпуновых – повод для очередного разговора о размере выведенных экс-чиновником средств за границу. Виктор Вячеславович покинул страну в 2007 году после недолгой работы министром по чрезвычайным ситуациям. Сам он объяснял отъезд необходимостью лечения в Швейцарии. В 2011 году в Казахстане против Храпунова завели уголовные дела, а в 2012 году его швейцарское состояние оценивалось в 324-432 миллиона долларов. В своей книге бывший алматинский градоначальник отрицает все обвинения в отмывании денег, ссылаясь на талант своей супруги Лейлы Храпуновой, которая успешно занималась импортом в Казахстане предметов роскоши, имеется в виду компания «Виллет». От нее предпринимательскую жилку, по словам Храпунова, унаследовал их сын Ильяс, став в Швейцарии уважаемым и преуспевающим молодым девелопером. Наш редактор Маргарита Бочарова вспоминает резонансное уголовное дело и рассказывает, как именно, по версии следствия, супруга и дети Храпунова выводили деньги за границу, а также какими активами сегодня обладает эта семья. Итак, как же работала схема? Вариант первый. Следователи нашли и описали два основных способа, с помощью которых Храпунов, так сказать, зарабатывал на государственной собственности и выводил деньги за рубеж. Первый не отличался изобретательностью. Подконтрольные семье Акима компании или люди обращались в акимат с просьбой выделить им в частную собственность принадлежавшую городу землю. Храпунов же, игнорируя всякие обременения, давал на это свое согласие. Так, например, в 2002-2003 годах произошло с 55 земельными участками общего пользования. Они по распоряжению Храпунова и вопреки закону были переданы в собственность ТО «Гефест» и ТО «Виллет Алматы» для размещения рекламных билбордов. От этих компаний земля перешла сначала к ТО «Свис Казахстан Феникс Холдинг», а затем к ТО «Восточный Медиа Экспресс». Все названные ТОшки входили в портфель активов семьи самого градоначальника. В 2007 году Восточный Медиа Экспресс полностью выкупила офшорная компания Agreal Estate Ltd. Затем последняя продала свою долю казахстанской фирмы третьему лицу, не имеющему отношения к Храпуновым. Таким образом, иностранное юрлицо осталось с деньгами от продажи некогда государственных земельных участков. Agreal Estate Ltd. Зарегистрирована на Маршалловых островах, а ее официальным представителем выступала Маргарита Нишнианидзе, бухгалтер и доверенное лицо, как оказалось, Лейлы Храпуновой. Как работала схема? Вариант второй. Второй способ присвоения госсобственности выглядел еще более изощренно. Продемонстрируем его на примере поликлиники ветеранов Великой Отечественной войны, располагавшейся в Алматы по адресу Тулеби, 63. Летом 2001 года Храпунов своим постановлением передал здание в созданное им коммунальное государственное предприятие «Техмедсервис». Осенью того же года КГКП было преобразовано в акционерное общество закрытого типа, якобы для сокращения госдотаций, создания условий для привлечения инвестиций и укрепления материально-технической базы поликлиники. При этом 5% акций были переданы ТО «Казреалинком». Конечными бенефициарами этой компании были Лейла Храпунова и ее дети Ильяс и Эльвира. В 2002 году 95% акций ЗАО «Техмедсервис» включили в перечень для приватизации, и ТО «Казреалинком», как обладатель преимущественного права покупки, приобрел их по заниженной стоимости всего за 19,6 миллионов тенге. В 2004 году и земельный участок, и здание поликлиники за 23,9 миллионов тенге были проданы ТО «Феникс Кейаш Компани». А еще спустя 2 года все имущество по рыночной уже стоимости перешло к корпорации «Ордобасы». Стоимость сделки составила на тот момент 172,9 миллиона тенге. ТО «Феникс Кейаш Компани» также контролировалась семьей Храпуновых. Одним из его учредителей была зарегистрированная в Швейцарии Phoenix International Holding SA. После нескольких переименований она была ликвидирована в 2023 году. Вероятно, именно на ее счетах и осели более 150 миллионов тенге, вырученных от этой продажи государственной поликлиники.
Теперь к другой схеме — материальная помощь. Как выяснили следователи, именно Лейла Храпунова занималась легализацией средств в рамках организованной преступной группы. В решении суда, в частности, описан эпизод вокруг вывода средств из ТО Building Service Company, в уставный капитал которого в 2003 году вошли 2 земельных участка и здание детского сада. В том же году Лейла Калибековна продала компанию чуть более чем за 2 миллиарда тенге. В январе 2004 года 5 миллионов евро из полученных средств Храпунова в качестве материальной помощи перевела на счет дочери в Deutsche Bank. А в марте под тем же предлогом Храпунова пополнила счет Эльвиры еще на 3 миллиона евро. Параллельно с этим супруга Акима совершала переводы дочери в Швейцарию. Всего в 2004 году на счет Эльвиры через American Express поступило 5,9 миллионов долларов США. Еще 5,5 миллионов долларов тоже ушли из Казахстана под видом оказания материальной помощи. Сказано, так было в решении суда. С небольшими изменениями по тому же сценарию за границу выводили средства от продажи ТО «Виллет» за 684 миллиона тенге. Ранее в уставный капитал именно этой компании вошли имущество и земля, полученные Храпуновым в качестве взятки от стройкомпании «Куат». 3,5 миллионов долларов в итоге отправились на счет Эльвиры в Швейцарию. Это снова была матпомощь. А 350 тысяч долларов США под видом займа были переведены в Лихтенштейн на счет подконтрольной тоже Храпуновым «Виллет Эстеблишмент». Движение выведенных Храпуновыми денег за рубежом привлекало внимание и американского регулятора. Об этом стало известно в 2020 году после выхода в свет расследования по итогам крупнейшей в истории США утечки финансовых документов по транзакциях. Оказалось, что под контроль американцев попали 89 миллионов долларов США семьи Виктора Вячеславовича. С 2003 по 2017 годы 37 банков по всему миру зафиксировали более 200 транзакций, связанных с Храпуновыми. Почти 3 десятка из них были отмечены как подозрительные. Авторы журналистского расследования в центр истории поместили сына Храпуновых, Ильяса. JP Morgan, например, отмечал связанные с ним транзакции как подозрительные, потому что, далее цитируем, истинное владение бизнесом неясно и истинный источник средств неизвестен. Кроме этого, расследователи указали на наличие финансовых связей между Ильясом Храпуновым и банком Wells Fargo Феликса Саттера. Последний не единожды был замечен в связях с различными преступными сообществами и, как позднее выяснилось в суде, преднамеренно помогал Храпунову, младшему, в отмывании денег. В том же Wells Fargo были счета у Эльвиры, сестры Ильяса Храпунова, которые поступали внушительные объемы материальной помощи из Казахстана. Саттер, как писали СМИ, в какой-то момент, еще до публикации финцен-файлов, решил пойти на сотрудничество с расследователями и предоставил выписки по банковскому счету и кредитным карточкам Эльвиры. Среди прочего, из документов стало известно, что в 2013 году она купила 3 квартиры в нью-йоркском проекте Трамп Сохо за 3,1 миллиона долларов. Однако уже в 2014 году 2 из них продала. Деньги на покупку этих квартир в Wells Fargo пришли со счета в FBME банке. США запретили все операции с этим финансовым институтом уже в 2014 году, потому что он способствовал отмыванию денег, финансированию терроризма, операциями транснациональной оргпреступности и прочим финансовым преступлениям. В 2017 году этот банк был закрыт. Юристы называли его неотъемлемым и сознательным участником попыток группы Аблязова-Храпунова по отмыванию денег, особенно когда было необходимо перевести их незаконные средства в Соединенные Штаты. В американскую недвижимость партнеры, как сообщается, инвестировали 40 миллионов долларов. Напомним, что Аблязовы и Храпуновы являются родственниками. Дочь беглого олигарха замужем за Ильясом Храпуновым. Похоже, что недвижимость в самом широком смысле этого слова долгое время оставалась главной сферой интереса Храпуновых за границей. По крайней мере, именно об этом свидетельствуют обрывочные данные о бизнес-активности членов семьи бывшего алматинского градоначальника. В 1922-1923 годах в ходе судебного процесса в Соединенных Штатах, например, стало известно, что подставная компания, контролируемая Ильясом Храпуновым, инвестировала порядка 70 миллионов долларов в недвижимость в Нью-Йорке и других местах в США. Все эти деньги были в свое время украдены из БТА банка Мухтаром Аблязовым, согласились нью-йоркский судья и присяжные. В прошлом году, после отчета Global Financial Integrity, СМИ заговорили об американских активах, принадлежавших лично Виктору Храпунову. Мы подробно рассказывали об этом. Речь идет о торговом центре, офисном здании и психиатрической больнице общей стоимостью 35 миллионов долларов в Нью-Йорке и в Огайо. Однако, как отмечает телеграм-канал «Выход к морю», Храпуновы чаще всего довольно быстро избавлялись от приобретенной недвижимости, примерно в течение года. Например, кейс с квартирами Эльвиры в Сохо это красноречиво демонстрирует.
Вырученные деньги семья теперь вкладывает в другие стартапы. Так, Даниэль Храпунов, этот самый новоиспеченный ирландский гражданин, выступает совладельцем британской компании, занимающейся продажей энергосберегающих обогревателей, и швейцарской фирмы, кредитующей участников судебных процессов. Молодой человек не скрывает, что средства на открытие последней ему достались от продажи особняка, который в 2007 году купила его мать Лейла Храпунова после бегства из Казахстана. Ильяс Храпунов, как заявляют СМИ, консультирует своего брата в швейцарском предприятии и даже получает профильное образование в области права. Фирма, базирующаяся в Женеве, как оказалось, специализируется на сложных судебных разбирательствах и спорах, связанных со странами бывшего Советского Союза. Помимо этого, в 2023 году Даниэль зарегистрировал компанию в Чехии. Она, судя по открытым данным, имеет чрезвычайно широкую специализацию от покупки и управления недвижимостью до образовательных услуг, рекламы и консалтинга. В отличие от младшего брата, Эльвира, теперь она носит фамилию первого супруга Кудряшова, вероятнее всего осела в Соединенных Штатах, в Калифорнии. В сети можно найти живописные фотографии дизайнерского дома в одном из жилых комплексов в Ньюпорт-Бич, который принадлежит, или еще недавно принадлежал, женщине с точно таким же именем и фамилией. Лейла и Виктор Храпуновы по-прежнему живут в Швейцарии, где в 2021 году получили политическое убежище. Официальный статус легализовал их перемещение по Европе, и теперь подписчики Лейлы Калибековны в Ютубе могут наблюдать еще и за тем, как немолодая пара выезжает за пределы Женевы и регулярно снимает лайфстайл-контент.